Вообще, самое большое для меня шок за 2 года, если ты меня спросишь, а вот что тебя больше всего шокировало? Меня больше шокировал собственный народ. Поэтому я так спокойно отказался от гражданства. И вот меня сегодня там, where are you from? Я все время там говорю, from Siberia. Пускай они такие, что там? И я не хочу даже ассоциироваться с этим, потому что этот народ, он меня, так сказать, чуть-чуть шокировал, мягко говоря, чуть-чуть. То есть для меня это абсолютно шок, потому что это же были нормальные ребята, вот они были, мы с ними в Тинькофф вместе работали, мы с ними, сосед у меня был какой-то, водитель мой, все, и они все превратились вот в имперцев, в этих, в зомби, ну не все во многом. И это, конечно, для меня абсолютнейший шок, и это главная трагедия моей жизни.